погода сегодня просто нереальная. Как я и говорила, что будет сильный ветер. Ну, вот он и есть. Я пошла к курочкам. Ох, что-то здесь все пооткрывало. Ветром повыдуло. Я, в общем, пошла курочек покормить. Нам, в принципе, МЧС вчера прислали сообщение. Открывается, что будет сильный ветер. Ну, правда, прислали, что будет 25 метров. Тут все 30 с лишним. Снег метет, ветер сильный. Он вроде не идет, но вот то, что с полей нападал снег. Его теперь весь поднял и все метет. На улице находиться просто невозможно. Не знаю, как детей в школу отправлять, нет. В принципе, Саша на машине их увезет, заберет. Так, посмотрю, сообщения пишут, школьные чаты, что детей дома оставляют. Ну, просто нереально находиться на улице. Прям снег захлестывает глаза. Ветер просто сумасшедший. На метров 35 дует. Потому что, ну, мы уже знаем, какой тут как ветер, как разгоняется и какой силы. Ну, я говорю, 35 метров точно есть. Ну, на улице заметно похолодало. Дома показывает градусник, термометр 8,8, а на улице что-то даже еще не посмотрела. Ладно, пойду сейчас курочек быстренько накормлю и уже домой. Саша там ворота открыл, потому что снег скапливается, надувает под воротами. А так его хоть выдувает весь. Погодка, конечно, не знаю, видно, нет, как метет снег. Холодно, руки прям отмерзает. Сильно только вышло. На улице минус 12 показывает. Даже у нас светит. Сегодня возможно находиться на улице. Завела оладушки, в общем, на кефире. По-быстрому сейчас постряпаю. Как раз дети проснутся. Время у нас уже 20 минут 6-го, 25. Ой, 7-го. Как раз сейчас, может, дети будут просыпаться. Саша сейчас сходит, посмотрит дорогу еще. Как там задуло все, наверное. У нас, в общем, не выезда пока в такую погоду. Не погоды. Доброе утро, Ярослав. Никита спит еще? А ты что так рано? Да, душек настряпала, в общем. Дети сейчас уже маленько посидят, тоже позавтрак. Оставила их, в общем, сегодня дома, потому что на улице прям, ну, нереально. Ветер такой сильный, плюс дорогу задуло. Там не проехать, не пройти. Ну и пешком бы я их, конечно, тоже не отправила в такую погоду. Там замерзаешь моментально, хоть и 12 градусов, но в такой ветер, в Хиус, прям моментально замерзаешь. Что, не помещаешься? Да. Че, Ярослав сегодня дома, да? Ау. Свет. Угу. У меня тут закипает картошечка. Хочу сделать картофельное пюре. Сейчас потушу капусту, в общем, с морковочкой сделаю. И обжарю, вот, в общем, отварила, обжарила крылышки тут окорочка с лучком, с чесночком, с укропчиком. Как раз время у нас уже 11. Что, моя? Мяско хочешь? Сейчас посмотрю, где тебе оторвать-то. Мама. Горячая еще? На. Дуй, дуй горячая. Пальчики обожгешь. Давай.
Горячий, да? Вава, да? Мама, не надо, не лезь. Все. Ветер у нас на улице, в общем, немного стих, но так снег и несет. Так и дует прям такими порывами сильными. Трактор приехал к нам, дорогу, в общем, почистил, но дети все равно остались дома. Ну и не зря мы их оставили дома. У Ярослава поднялась температура. Сейчас он смерили 38,5 почти. Ну, давай ему нурофен. Посмотрим, как сейчас будет. Ну, горло красное, посмотрела, прям красное. До этого жаловался вчера, что горло красное. Пополоскали, Миромед пшикнули. Ну, горло, говорит, болеть перестало, но оно все равно красное. И сегодня поднялась температура. Посмотрим, завтра, может, съездим в поликлинику в город. Потому что они у меня там прикреплены. Ярослав, Ваня, они у меня в городе, в общем, в поликлинике прикреплены. Ну, Никита с Алиной тоже у меня раньше были, а потом уже, когда здесь в школу перешли, как-то сюда прикрепили их уже и все. Ну, а Ярослава не стала откреплять, думаю, пусть там стоит. Что, Майя? Ну, посмотрю, как будет себя сегодня чувствовать. И если что, завтра съездим в поликлинику. Сейчас курочка, посмотрела, яички собрала, покормила их. Теплички стоят, ветер был сильный, я все переживала за них. Но сейчас увидела, у нас тут стенка снова рухнула. Штукатурка отвалилась. Ну, мы изначально, когда штукатурили, брали проволоку, что-то посчитали, что хорошая проволока, сказали, надежная, такая тонюсенькая. Вся, в общем, поизломалась. И вся штукатурка попадала. Ну, благо, по крайней мере, она хоть не на теплицу упала. Так бы, наверное, прорвала. Здесь с этой стороны. И здесь тоже. Так, а здесь откуда отпала? Или здесь просто завихрением сюда унесло с угла. Выкинула. Как холодно на улице, аж руки отмерзают. Благо, хоть теплички стоят. В общем, штукатурка потихоньку отваливается. В принципе, мы его планировали перештукатуривать. Ну, штукатурка отвалится, походу точно придется перештукатуривать его. У нас изначально был крашеный. Пытались швы заделывать. Дождем захлестывает, когда заливает сильно, поэтому мы его заштукатурили, когда жили здесь. Надо было по-быстрому что-то сделать. Так, ну да ладно, руки отмаливаются. Яйца собрала, думала, яйца еще немного. Пошла, в общем, вот, лежат. 13 штук снесли уже. Сейчас в карманы возьму и уже унесу домой. Так, потихонечку. Вот такая красота. Сегодня 13 штучек уже. Я тут закончила уборку, сходила, угля засыпала, в общем. Курочек покормила по пути. Время у нас уже 3 часа, начало 4-го. Так, ну я хочу постряпать. Никита попросил постряпать печеньки. Американское печенье делаю, которое с шоколадной крошкой. Ну я что-то решила их не стряпать, а сделать грибочки. Ну, тоже сделаю такие ножки, там шляпки. Сверху шоколадной глазурью покрою. Ну и низ маком обваляю немного. Ну, покажу сейчас. Единственное, у меня нет сметаны, но сметану хочу заменить на майонез. Надо ехать, в общем, в магазин, взять сметаны. У нас такой ветер, так и несет, в общем. Метель такая, дорогу занесло. Ну, у нас там с той стороны почистили, а с этой стороны у нас занесло. Тут-то хорошо было, раз, ловко. И уже у магазина по прямой. А там приходится кругами ездить далеко. И поэтому я решила майонезом заменить. Но вообще по рецепту будет сметана. Я, в общем, напишу рецепт со сметаной. Ну, я попробую сделать с майонезом. Посмотрим, что получится. По рецепту у меня здесь, в общем, нужно 200 грамм маргарина, 150 грамм сахара, 100 грамм сметаны, 400 грамм муки, 1 яйцо, 1 чайная ложка разрыхлителя, ну и ванилин, соль по вкусу. Так, у меня вот здесь вот глазурь, которую я брала в Суфуде. Вот такими вот она пластинами продается. Я взяла темную, горькую. Она такая более-менее. Ну, в общем, ломом покупаю такие большие пластинки. Они вот такие толстые. Но она такая ароматная. Вообще запах такой стоит.
Так, ну, в общем, я маргарин уже отвешивала. Куркуму еще добавлю для цвета, чтобы такие желтенькие были слегка грибочки. Так, хотя, наверное, не буду, пусть лучше будут беленькие, как настоящие белые грибочки. Так, ванилин. Сейчас майонезу отвешиваю, сахару. Ну, уже покажу, что. Я, в общем, в тарелку положила сюда маргарин, сахар. Ну, маргарин у меня такой подтаявший, комнатной температуры сахар. В общем, ванилин и соль чуть-чуть присыпала. Сейчас я это все собью. Потом сюда добавлю майонез, яйцо. Тоже это все собью. Ну и уже потом буду добавлять сюда муку, разрыхлитель. Ну, вроде все по рецепту. Больше там ничего не нужно. Так, немного взбила сахар с маслом, с маргарином. Добавила сюда одно яйцо, майонез. И сейчас еще это все перемешаю. И уже буду просеивать сюда муку и добавлю разрыхлителя. Вот такое у меня получилось тесто. Оно такое очень мягкое. Ну и теперь я буду, в общем, отделять части и делать такие шарики. Одни буду делать по 15 грамм, другие по 25. Ну, ножка у меня будет 15 грамм, а шляпка будет 25. И поэтому пока сейчас формирую эти кружочки, шарики, а потом уже покажу, что буду делать дальше. Вот так вот я сформировала наши ножки. Ну и пока сейчас их отправляю в духовочку выпекаться, я займусь, в общем, шляпкой. Мне нужно их приплюснуть и сделать внутри ямку. Ну и тоже положить на выпечку. Ну, да. В общем, вот так вот делаю шляпки, делаю углубление. Сюда кладу пергамент. Что кричишь? Кладу пергамент, чтобы не заплыла наша дырочка, в общем. И вот так буду теперь переворачивать и класть на пергамент. Вот такие вот у меня, в общем, получились ножички. Ну, не знаю, наверное, толстоватые будут. Ну, если что, я вот эти вот макушечки подрежу. Посмотрим. Сейчас поставила шляпки. Будут выпекаться шляпки. А я сейчас пока докручу. У меня тут еще тесто вон осталось. Не знаю сколько. Ну, здесь у меня, по-моему, 20 штук. 5, 10, 15, 20. Да, 20 штук здесь у меня ножек. И там 20 штук шляпок выпекается. Сейчас, не знаю, может, штук на 5 еще точно будет. Посмотрим. Так, я поставила растапливаться глазурь. Что-то у него цвет какой-то такой странный, конечно. Какой-то серый. На камеру особенно передает. Прям серый такой. Так, ну шляпки у меня тоже уже испеклись. Горячие еще. Сейчас остынут. Я вот эти бумажки повытаскиваю. И буду туда, в общем, добавлять глазурь, наверное, в кондитерский мешок добавлю. И буду понемногу добавлять и вклеивать наши ножки. Грибочки. Как раз у меня допеклись уже остатки. Они сейчас подстынут. И потом уже можно будет их обмазать. Сделать низ и сделать шляпку. Остатки я доделала. Пока эти сейчас подсыхают, я сформирую вот эти вот. Эти уже вроде у меня подсохли. Можно их брать. Так, я сейчас сделаю сначала ножки, немного обмакну в шоколаде, в глазури, потом присыплю. Ну, обмакну сначала в глазури, потом обмакну в маке, чтобы красивенько было. И потом будем делать шляпки. Вот такие у меня получились, в общем, грибочки. Я их сейчас уберу в холодильник, они у меня подстынут. А потом уже на шляпке я растоплю новую глазурь и уже обмажу полностью шляпки. Что, съел уже? На, без рук давай. В общем, они подстынут, и потом уже покрою шляпки полностью. Ну, просто буду кунать в глазурь, чтобы они покрылись. Ну, мне надо дать им время, чтобы они застыли. Все-таки на бане глазурь растапливается намного лучше. Она более такая гладкая. Вон какая и красивая получается. Чем я просто растапливала в кастрюльке с толстым дном. В общем, на бане есть на бане. Ну, они у меня, в принципе, подстыли. Вот они. И низа застыли хорошо. Надо было сразу их в холодильник убрать. Так, ну и я сейчас уже растоплю глазурь и буду обмакивать наши шляпки. Только пока не знаю, как их переворачивать, куда их поставить так, чтобы они застыли, красивые были. Сейчас что-нибудь придумаю. Ну, вот такая у меня получилась глазурь. Там еще есть комочки. Ну, пока вода горячая, она сейчас
подрастает, и уже ее вытащу и буду уже обмакивать наши. Хотя, наверное, вытаскивать не буду, потому что она так быстро будет загустевать. Не знаю, почему у меня в ковше так долго она загустевала. Ну и плюс она была как крупинками какими-то вообще непонятными. Комочек еще остался. Ну, в принципе, уже можно обмакивать. Тот уже оттает по ходу. Но это уже более такая гладенькая стала глазурь. Все, сейчас буду обмакивать наши грибочки. Я, в общем, решила выкладывать их на пергамент и на бачок буду класть. Вот так вот. Ну, вот так вот. На ребрышко, скажем так. А сейчас покажу. Так, будем хоп их. Можно, в принципе, поглубже. Лишнему даем всему стечь. Что еще стекает? И все, и укладываем уже. Вот какие красивенькие получаются. И вот так кладем на ребрышко. Красота какая. Ну, вот такая вот получилась, друзья, красота. Какие они ароматные, прям вообще невероятно. Прикольные грибочки получились, кстати. У меня один сломался, но Никита его съел. Ему очень понравился. Говорит, прям такие нежные, рассыпчатые, прям во рту, говорит, тают. И даже несмотря на то, что они на майонезе. Так, ну, в принципе, все. Я их теперь оставляю остывать. Вот эти первые уже подостыли, но я их еще пока трогать не буду, потому что им надо полностью остыть, чтобы они не морались. Поэтому полчасика им дам полежать. В холодильник уже убирать не буду, а так при комнатной температуре они остынут быстро. В общем, вот так, друзья, прошел сегодня наш денек. Время у нас уже время, 7 час. В принципе, смотрю, Ярослава Ванюша уже плачет, хнычет, уже спать хочет. Я его сейчас помою, переодену и уже буду укладывать. Потому что он у нас поспал сегодня только с утра. Обычно он у меня спит. Во сколько он у меня укладывается? Обычно во 2 часу укладывается. Либо в 12, либо во 2 часу. Ну и один раз спит. А когда Никита дома, он у него может рано поспать. И 9:30 может его уложить. Да, Никита? Пол-9 усну, но тем более он хочет спать. Поэтому надо идти его уже мыть, готовить ко сну. Ну и укладывать спать. В общем, друзья, благодарим вас за внимание, что досмотрели видео до конца. Огромная вам благодарность за ваши комментарии, за ваши пожелания, за добрые слова. Нам очень приятно. Читаем все комментарии, отвечаем также на все комментарии. И также очень приятно, что вы добавляетесь в наш телеграм-канал.
Все, на этом будем с вами прощаться. Всем вам желаем крепкого здоровья, благополучия, мира над головой. И до новых встреч. Увидимся уже завтра.